Всем привет, с вами Дед Мороз. Сегодня я расскажу, как сделать вот такой камин в Майнкрафт. Как видите, он очень компактный и очень хороший. Смотрите, как он действует. Нажимаем на рычаг, и камин у нас зажигается. Нажимаем на рычаг, и все. Так, ну что же, для этого нам нужно любой блок, раздатчик, красный факел, красная пыль, липкий поршень, адский камень, железные прутья и огнево. Извините, не огнево, а огненный шар. Я возьму стак. Так, ну что же, давайте отойдем куда-то. Вот здесь где-то построим. Извините за лаги. Так, сначала нам нужно сделать вот так. Дальше ставим 2 раздатчика. Прокапываем 3 блока вниз. Ставим 2 липких поршня. Дальше ставим 2 адских камня. Тут ставим железный блок, ну, любой блок, как вы хотите. И проводим красную пыль с шифтом. Дальше здесь, извините, здесь ставим красный факел. Вот так. Поршень у нас выдвигается. И здесь ставим... Еще нам нужен рычаг, забыл вам сказать. Здесь ставим рычаг. Теперь нам осталось все заполнить просто. Раздатчики. И все. И еще нам поставить железные прутья. Вот так. Ну что же, все, наш камин готов. Смотрите. Раз. И все. Ну что же, подписывайтесь, ставьте лайки. С вами был Дед Мороз. До новых встреч.